Привет, друзья! Намасте! Комплекс от кашля. Причины кашля могут быть разные. Может быть, это остаточный кашель после не совсем вылеченной болезни. Может быть, у вас только начальная симптоматика, и тоже дыхательные упражнения очень-очень не помешают, очень хорошо могут оздоровить и не дать болезни прогрессировать и, в принципе, вылечиться даже без каких-то там дополнительных лекарств. Порой бывает причина и психосоматическая, и в этом плане дыхательные упражнения тоже свою роль, свою пользу сыграют однозначно. Поскольку они воздействуют очень хорошо еще на психологическое состояние, успокаивают изнутри. И в этом смысле самое эффективное дыхательное упражнение — это дыхательное упражнение Гуаранга. Оно есть у нас на канале. Я оставлю вам ссылочку в описании, чтобы вы могли быстро его найти. Сейчас я долго не буду останавливаться на описании, объяснении этого дыхательного упражнения, потому что ему посвящено полностью видео. Там есть подробный разбор, какое у него влияние, за счет чего. И вы можете, конечно, применять его, если вы знаете или есть такое предположение, что причина психосоматики, можно совмещать этот комплекс и дыхательное упражнение Гуаранга. Итак, первое, с чего мы начинаем, это мы присаживаемся в удобное положение. Для кого-то это удобное положение по-турецки. Если все комфортно, прекрасно, оставайтесь в нем. Если в чем-то неудобно, можно присесть на пятки, еще один вариант. Или если вдруг ни то, ни другое не подходит, иногда бывает так, то можно вытянуть вперед. Ноги можно вытянуть вперед. Только то, что нам нужно, это чтобы спинка могла оставаться ровной. Вот такое положение сидя, чтобы спина могла быть ровной. Если все же сложновато по какой-то причине спинку держать ровной, вы можете слегка, быть недалеко от стены, прижиматься к ней. Просто в каких-то дыхательных упражнениях это будет не очень удобно. Вы можете слегка уводить спину от стены, но в целом, чтобы был ориентир, ровной спинки. И стена в этом поможет. Итак, непосредственно приступаем к дыхательным упражнениям. Начинаем мы с полного йоговского дыхания. Я его сейчас объясню, расскажу. Если понадобится дополнительное объяснение, во-первых, я еще думаю, что я в описании этого видео оставлю вам еще текстовое разъяснение полного йоговского дыхания. Плюс есть на канале комплекс, он называется «Основные дыхательные упражнения». И там подробный разбор полного йоговского дыхания. Если объяснение, которое я сделаю сейчас, чтобы не занимать очень много времени, вдруг будет вам недостаточно, заходите в описание и смотрите там текстовое описание, либо ссылочку на другое видео с подробным разъяснением. Итак, вообще необходимо еще создать должный настрой на любые дыхательные упражнения, не только на этот комплекс дыхательных упражнений, а в целом. И для этого мы можем прикрыть глазки, сидя в удобном положении. Мягкий, спокойный вдох сделаем и спокойно выдохнем. Нам нужно расслабиться, погрузиться больше в процесс дыхания. Дыхательные упражнения не должны выполняться в суете, в спешке, как-нибудь скомканно. Эффект будет очень слабый при этом. Поэтому действительно значимо достаточно настроиться. И, возможно, первое время у вас на это будет уходить больше времени. Может быть, 10-15 дыханий. Но вы сами почувствуете, что уже появляется спокойствие, больше погружения внутрь. Со временем вы сможете и за 2, 3, 5 дыханий создать этот должный настрой. Спокойствие, погружение, должный уровень расслабления, ровная спинка при этом. Одно другому вообще никак не противоречит. Ровная спина и состояние расслабления. Расслабление не подразумевает вялость, поэтому ровная спина. Итак, когда мы создали такое спокойствие, мы переходим к полному йоговскому дыханию. Можно к нему сразу переходить, когда вы его хорошо поймете и освоите. Потому что он тоже расслабит, успокоит, идеально создаст погружение в процесс дыхания. Полное йоговское дыхание, когда мы дышим волной.
снизу вверх волной на вдохе, сверху вниз на выдохе. Сначала это может быть совсем непонятно. И отлично помогают ладошки, когда мы уводим левую на живот, а правую на грудную клетку, и лучше чувствуем процесс дыхания. На вдохе наполняем воздухом живот, затем плавно ребра и грудную клетку. А выдыхаем волной сверху вниз, из груди, отпуская воздух, из ребер, живота. И аналогичным образом продолжаем. Наполняем на вдохе воздухом живот, потом ребра и грудь. И выдыхаем сверху вниз, из груди, отпуская воздух, из ребер и живота. Мы продолжаем. Каждую фазу дыхания мы немножко не до конца, не на 100% делаем, чтобы можно было сделать переход к следующей фазе дыхания. Брюшное, диафрагмальное ребрами и ключичное дыхание. И свободно, спокойно. Вот почему нам нужно спокойствие и расслабление. Любые зажимы, такая утрированность, напряжение, скованность очень мешает этому дыханию. Делает его сложным, непонятным. Гораздо дольше мы его будем осваивать. Поэтому расслабьтесь, успокойтесь и дайте время дыхательной системе разработаться. Это нормально, если сразу не получается. Это нормально. Нужно продолжать в спокойном состоянии дышать волной. Мы условно разделили дыхание на 3 фазы. Дыхание животом, ребрами и грудью условно. Потому что в целом волна настолько плавная, что с одной стороны деление на фазы дыхания его нет. С другой стороны оно есть. То есть мы дышим волной. Корпус движется в такт дыханию. Обратите внимание, это видно. Это на видео сейчас видно. И вы сами будете чувствовать. И ладошки нам для этого тоже нужны. Чтобы чувствовать, как снизу вверх мы вдыхаем, волной сверху вниз выдыхаем. Корпус в движении. Со временем это дыхание будет все лучше получаться. Но я очень советую это дыхание разобрать основательно. Оно создает отличную базу для выздоровления, поверьте, здесь вся дыхательная система включается в процесс дыхания. Все те области, которые воспалены, в которых есть, возможно, болезнетворные какие-то бактерии, или просто область, которая остается незадействована, такая, непроработанная, такие застойные фазы, области дыхательной системы, те, которые провоцируют этот кашель, они здесь все включаются. Учитесь, пожалуйста, этому дыханию, сколько бы это ни заняло время. Если вы хотите здоровой дыхательной системы, то это дыхание первое, которое нужно освоить. Хорошо. Следующее дыхательное упражнение называется уджая. Если получается, пожалуйста, дышите полным йоговским дыханием. Если пока нет, дышите так, как вам удобно. Потом будете дышать все время полным йоговским. Во время дыхания уджая тоже. Итак, подбородок немного вниз и на себя. Слегка к подъемной впадине. Сильно не нужно. Голову вниз не опускаем. Визуально это едва заметно. Слегка вниз и на себя. Для того, чтобы лучше чувствовать область горла, мы как будто бы этой зоной вдыхаем, как будто бы горлом. Вдох-выдох носом, но дышим как бы горлом. Шипящий в дыхании появляется звук. Продолжаем. Не знаю, насколько видео сможет передать звук дыхания, но вы при правильном выполнении вы точно услышите свое шипящее дыхание. Специально не создавайте звук какой-то в дыхании. Этого не нужно, этого не требуется. Звук возникает сам. И еще то, что мы чувствуем, это движение потоков воздуха в области горла. Очень хорошее ощущение, очень ощутимое. Прям прорабатывается, очищается вся эта область. И далее все дыхательные пути и каналы. Поэтому постарайтесь сосредоточиться. Вы сейчас делаете это дыхание. У меня нет возможности его выполнять и объяснять, рассказывать. Поэтому в основном я говорю, но шипящее дыхание вы должны сделать, почувствовать.
Если не очень понятно, сосредоточьтесь больше на выдохах, не на вдохах, на выдохах. На выдохах это дыхание понятнее, яснее, легче. 2, 3, 5 раз получится, даже 2-3 раза на выдохе, если получится, вы поймете принцип, на вдохах начнет получаться тоже. Но на выдохе понять легче. Очень такое слышимое дыхание. И повторюсь, вы точно будете очень хорошо ощущать вот эту, как минимум, вот эту область. Также и дальше ниже, но в основном область горла. Очень хорошее такое движение, оживление, оздоровление. Итак, следующее дыхательное упражнение. Я в конце занятия еще напомню, сколько по времени мы выполняем каждое дыхательное упражнение. Сейчас я скажу от 2 до 7 минут полное йоговское дыхание, от 2 до 7 минут уджая. Почему такая разница во времени? Потому что я понимаю, что у каждого время, возможно, ограничено. Есть, может быть, больше, может быть, меньше свободного времени, может быть, большая потребность в оздоровлении и в этой проблеме кашля, может быть, меньше. Поэтому от 2 до 7, ну, конечно, в идеале больше, то есть, ну, максимум 7 минут. Если нет, то хотя бы 2. 2 это, конечно, очень мало и незначительно совсем. Но если совсем нет возможности заниматься больше, ну, хотя бы делайте столько. Ну, конечно, это как бы даст результат небольшой, поэтому по возможности лучше, конечно, дольше. Даже, скажем так, от 3 до 7. 2 это совсем мало. Итак, следующее, это диафрагмальное дыхание, оно называется в йоге бхастрика. Ладошки уведем на ребра, не на талию, не давайте ладошкам сползать. Мы ладошками чувствуем не талию, а ребра. И дышим шумно с акцентом, дышим областью ребер, диафрагмой. Наполняем на вдохе воздухом ребра. Выдох, воздух отпускаем. На вдохе ребра наполняем. Они расширяются, область ребер, и расталкивают ладошки наружу. На выдохе воздух отпускаем, ребра возвращаются друг к другу. Шумно и с акцентом. Продолжайте. Вы должны чувствовать движение в ребрах. Не ладошками туда-сюда двигать специально, а само движение в ребрах. 7-9 раз. Затем, закончив, ладошки возвращаем к Яну Мудру. Можно все время в пальчиках рук сохранять, пока вы ладошки держите на коленях. И глубоких 3-5 дыханий, медленных и глубоких, полных йоговских. Стремимся к полному йоговскому дыханию. Вот тоже для чего, в том числе для чего важно его освоить, понять. Потому что мы в промежутках, в паузах между дыхательным упражнением, применяя полное йоговское дыхание, еще очень существенно лечим дыхательную систему. Второй подход бхастрики. На ребра тоже, скорее всего, нужно будет вам время определенное, чтобы разработалась диафрагма, особенно если есть какие-то недомогания, заболевания, но, в принципе, по этой причине вы этот комплекс и нашли, видите и смотрите. Поэтому не ждите очень быстрых результатов, но старайтесь делать просто чаще. Сначала каждый день этот комплекс. Ребрами. Не животом, не грудью, а ребрами. Шумно и с акцентом. Итак, снова 5-7 раз, от 5 до 9 подходов делаем. Ладошки возвращаем, дышим глубоко, медленно. Сразу хочу сказать, чтобы вы не пугались, если вы чувствуете головокружение, даже за 5-7 дыхательных циклов, это значит, я вас могу поздравить, вы делаете правильно. Так и будет. Как раз мы делаем паузу 3-5 глубоких дыханий, головокружение проходит, эта область отдыхает. Кстати, вы чувствуете очень хорошее движение, оживление в этой области, когда дыхание получается. Повторюсь, не переживайте, если не получается сразу. Если вы будете делать каждый раз на протяжении 5-7 дней, у вас начнет
хорошо получаться. Просто не бросайте сразу, не расстраивайтесь, не огорчайтесь, если что-то непонятно не получается. Тренируйте, тренируйте и получите прекрасные результаты. Еще раз. Ладошки вернем, тоже сделали 5-9 раз и глубоко, медленно дышим, спокойно, глубоко, полным йоговским дыханием. Можно делать, вот видите, мы довольно быстро делаем каждый вдох и выдох. Вы можете делать немножко медленнее, если хотите, но не частите, не делайте вот чрезмерно как-то вот резко быстро, так не нужно. И снова мы сделаем 3-5 дыханий. И напоследок 4-е дыхательное упражнение. Здесь мы делаем полный вдох, желательно полный йоговский. И задерживаем дыхание, не дышим, для того, чтобы эффект был лучше. Не просто задержка дыхания, а делаем еще с 2 бандхами, замками. Бандха переводится замок. Живот уводим внутрь, с санскрита переводится. Живот уводим внутрь. Мышцы ног можете тоже напрягать. Спина напрягается. И подбородок немножко вниз и на себя, как при уджае дыхании мы делали. То, что вы чувствуете, это то, что живот ушел внутрь. Область диафрагмы, в общем-то, тоже можно дополнительно уводить внутрь область диафрагмы. Это еще лучше оздоровит вашу дыхательную систему. Не передерживайте. Вы со временем сможете дольше задержку дыхания сохранять, если достаточно. Расслабляемся до выдоха, выравниваемся, раскрываемся, шею выравниваем, глубокий мягкий вдох, глубокий выдох. Тоже от 2, лучше от 3 до 5 глубоких дыхательных циклов. Мы делаем в паузе между каждым таким подходом. И снова глубокий полный йоговский вдох. Задержка дыхания, 2 замка, живот внутрь активненько мы увели, так что аж спина напрягается, подбородок вниз и на себя, верхний замок. И область диафрагмы вы тоже можете уводить сознательно вот внутрь, самими мышцами своими. Почему важен полный йоговский вдох? Потому что мы сможем дольше сохранять задержку дыхания. В эти секунды сейчас у нас с вами прекрасно изнутри глубокие мышцы работают. Как раз такие те области задействуются, которые провоцируют кашель. Может быть, конечно, по разной причине и разный кашель. В целом сейчас классно работает дыхательная система. Выдыхаем, расслабляемся. Хорошо. И снова от 3 до 5 глубоких, мягких вдохов и выдохов. Тоже старайтесь дышать полным йоговским дыханием. Когда полное йоговское дыхание у вас будет получаться, вы его очень оцените. Оно будет получаться без проблем, без труда и очень качественно. Хорошо. И еще один подход. Полный йоговский вдох. Задержка дыхания, 2 замка. Не выдыхаем, не дышим. Обратите внимание, когда вы сделали вдох, задержку дыхания, и вы делаете верхний замок, подбородок вниз и на себя, не допускайте выдоха. Иногда непроизвольно мы опускаем голову вниз, непроизвольно. Получается небольшой выдох, большой или небольшой. Но даже незначительный вот этот выдох, он не даст вам столько держать по времени задержку дыхания, сколько вы могли бы. Поэтому обращайте на это внимание. Не делаем выдох. И уже когда достаточно, если дальше сложновато держать, да, выдох, расслабляемся, выравниваемся, раскрываемся хорошо в груди, в плечах. Глубокий вдох. Глазки можно закрывать, глубокий выдох. Если вы дыхательные упражнения, а со временем вы запомните, если будете этот комплекс делать, можно все время или большую часть занятия глазки прикрывать, особенно вот в таком спокойном, глубоком дыхании. Это помогает больше, внимание уходит внутрь, мы внимательнее к ощущениям, к выполнению, к технике. И, соответственно, результативнее становится весь наш комплекс. И на этом все. Если у вас есть цель, желание, необходимость еще дополнительно задействовать, оздоровить, укрепить дыхательную систему, вы можете делать задержку дыхания после выдоха. Еще как дополнение к тому, что мы уже сделали.
Для этого вдох и полный выдох, корпус вниз. То есть мы опускаем, поднимаемся, не дышим. Мы опускаем корпус и в это время выдыхаем, чтобы весь воздух ушел. Мы не дышим. И у нас эти же два замка Мула и Джаланхара Бандхи, которые я уже объяснила. И средний замок стал активнее. Область диафрагмы, солнечного сплетения, больше ушла внутрь, активненько. Просто задержка дыхания будет по времени короче. Но она тоже очень-очень сейчас очень здоровая и полезная. И расслабляемся, выравниваемся. Очень глубокий, мягкий вдох и выдох. Еще хороший классный прием. Вдох полный, также полный выдох. Поднимаемся, не дышим, замки мы сделали. И сокращаем мышцы пресса, не дышим. Вперед-назад живот. Ну, а потом заканчиваем, выдыхаем. Это не обязательно, это скорее для кишечника. Дыхательной системе тоже хорошо. Это можно просто для интереса добавить, если хотите. 1, 2, 3 раза, и вы почувствуете воздействие. Захотите, можете использовать. Опять же, сколько у вас есть свободного времени. Итак, сейчас я вкратце подытожу. Мы сначала присаживаемся удобно, настраиваемся, то есть расслабляемся и погружаемся в процесс дыхания. 2-3, от 2 до 10 обычно требуется спокойное дыхание, чтобы создать этот настрой. Затем мы дышим полным йоговским дыханием от 3 до 7, от 2 до 7 минут. Потом мы дышим дыханием уджая, тоже от 3, 2 все-таки мало, от 3 до 7 минут. Затем мы дышим бхастрикой, диафрагмальное дыхание, от 7 до 7-10 дыханий, 3 подхода, между ними 3-5 глубоких полных йоговских вдоха-выдоха. Затем мы делаем вдох, задержку дыхания с замками, бандхами. После вдоха. И так 3 подхода, между ними тоже 3-5 полных йоговских дыхания. И если позволяет время, то делайте еще задержку дыхания после выдоха. Полный вдох, корпус опустили, выдохнули. Тоже 3 подхода, в промежутке 3-5 глубоких полных йоговских дыханий. Можете выписать себе на листик последовательность. Если вы будете делать этот комплекс на протяжении недели-двух, вы его уже изучите, запомните, может быть, недели, 2-3, сколько вам нужно времени. Вы его запомните и тоже уже потом сможете его делать самостоятельно, не включая каждый раз видео. Если вам моя помощь сопровождения будет нужна всегда, пока делаете этот комплекс, то, пожалуйста, конечно, буду всегда рада вам помочь. Этот комплекс вы можете делать до полного восстановления, выздоровления. Если вы знаете, что такая проблема, она систематически у вас снова возникает, вы можете делать этот комплекс для профилактики. Но в целом, конечно, вы сами ощутите воздействие этого комплекса и будете сами чувствовать уже свою дыхательную систему. И когда вы полное йоговское дыхание поймете, кстати, дополнительный бонус, плюс, вы в повседневной жизни начнете правильнее дышать, и ваша дыхательная система вся будет гораздо здоровее, крепче, и гораздо меньше вероятности, что вы будете, в принципе, болеть. А уджая дыхание – отличная профилактика всех простудных заболеваний горла и дыхательных путей. Уджая, шипящее дыхание. Дыхательный комплекс полезный, дыхательные упражнения рабочие, эффективные. Просто нужно их потренировать. Это несложно, это доступно всем. Не может быть такого, чтобы у кого-то получилось, у кого-то нет. Просто кто-то был более усердным, кто-то нет. Вот и все. Освойте эти дыхательные упражнения, их делать правильно и регулярно, столько, сколько нужно. Периодически или для профилактики почаще, и вы почувствуете очень мощный эффект. Это не просто слова, это не просто дыхательные упражнения, которые, вроде как неплохие, вроде как не помешали бы. Это действительно хороший, эффективный комплекс. Я вам желаю здоровья. Если возникают какие-то вопросы касаемо этого видео или есть пожелания какие-то еще,
пишите. Я всегда рада обратной связи. И снова вам желаю здоровья, бодрости. Спасибо за внимание, спасибо за просмотр. Намасте.